Сейчас мы приготовим с вами напиток из гвоздики и какао, который помогает от кашля. Гвоздика дезинфицирует горло, помогает снимать воспаление и боль, а еще гвоздика разжижает мокроту и помогает при бронхите. Добавляю на 300 мл воды 3 гвоздички. А еще говорят, если в воду закинуть гвоздику и она вот так стала вертикально, то значит гвоздика хорошая. Если она вдруг легла горизонтально или опустилась на дно, то гвоздика не очень свежая и полезных веществ в ней будет уже меньше. Знали такой лайфхак? Добавляю чайную ложку какао. Какао помогает разжижать скопившуюся слизь из легких и облегчает отхаркивание. Ставим на плиту и доводим до кипения. Периодически помешиваем. После того, как закипело, варим 5 минут на маленьком огне. После того, как напиток остыл, процеживаю его и выпиваю пару раз в день по 150 мл. При желании можно добавить мед, если можно.